Добрый день, уважаемые читатели и подписчики. Сегодня я хочу вам рассказать такую вещь, каким образом вы можете регулировать скорость вращения ваших вентиляторов на антмайнерах от компании Bitmain. Делается это для того, чтобы вы могли уменьшить шум, который издает данное устройство. Если посмотреть все три модели, которые есть у компании, это топовые, это S9, L3+, и D3, то самые, наверное, шумные это S9, потом идут D3, и после них уже идут L3+. Итак, в каких случаях вы можете прикрутить себе необходимое количество оборотов? По умолчанию сразу хочу сказать, что там стоит автоматически, и для большинства, наверное, ситуаций все-таки это самый оптимальный вариант, но есть исключения. Например, у меня есть очень хорошо проветриваемое и охлаждаемое помещение, и у меня нет необходимости в нем в дополнительном шуме и в дополнительном потреблении электроэнергии. Что я могу в этом случае сделать? Я могу в этом случае сделать это уменьшить количество оборотов у своих вентиляторов на своих устройствах. Опять же, это может быть актуально для тех людей, у кого в зимние периоды времени фермы могут стоять у них на балконе. И для того, чтобы к вам не пришли соседи, вы также можете использовать данный лайфхак. Итак, что вам необходимо? Вы заходите в свой веб-интерфейс своего устройства, заходите на вкладку Miner Configuration, и вот здесь вот в самом низу, обратите внимание, есть пункт Setup. Здесь есть Customize the Fan Speed Percentage. То есть это дословно переводится, что вы можете вручную задать скорость вращения ваших вентиляторов. Смотрите, я здесь на одном из устройств выставил 20%, на втором выставил 25%. На что вам необходимо обратить? Здесь есть вкладка Miner Status, и вы в самом низу можете посмотреть, какая скорость вращения на переднем и заднем вентиляторе. Здесь то же самое. Тут самым ключевым моментом является эта температура чипа, то есть это температура чипа, на котором установлена операционная система. Если посмотреть документацию компании Bitmain, она не должна превышать 85 градусов. То есть в моем случае это 67, там 62, 64%. На другом асике тоже разброс от 59 до 68. То есть, по сути, это температура каждой платы и температура вот здесь вот чипов на этой плате. То есть, самый главный параметр это вот этот. Если здесь у вас будет 85%, то ваше устройство в большинстве случаев будет работать некорректно. То есть вот здесь вы будете видеть постоянные крестики. Это будет означать, что ваше устройство не обрабатывает блоки, то есть вот здесь у вас не будет ничего обновляться. Сам ваш асик будет мигать красной лампочкой, сигнализирующей вам об этом, и ваши вентиляторы будут просто орать очень сильно. Поэтому обязательно мониторьте вот этот параметр. Если же вы не доходите здесь в температуре до 75 градусов, то вы можете смело прикручивать у себя вентилятор, а тем самым вы сделаете более комфортные условия для себя, то есть вы не будете слышать дополнительный шум. И также ваши соседи скажут вам большое спасибо. В плане скорости обработки вы не теряете ни в чем. Хэшрейт остается тот же самый, что и заявлен производителем. Платы также не будут вылетать, но тут нужно каждый случай смотреть отдельно, потому что вот вроде бы два асика одинаковых, но температура у них может быть абсолютно разная при одном и том же количестве оборотов вентиляторов. Тут уже есть какие-то свои особенности. Надеюсь, данное видео помогло вам разобраться в том, каким образом вы можете сделать свой асик менее шумным, отрегулировать скорость ваших вентиляторов. Если есть какие-то вопросы, то задавайте их в комментариях под видео и в статье, я обязательно на них отвечу. Заходите на мой блог, там будет размещаться много статей хороших, которые посвящены настройкам как и оборудования, так и какие-то мысли по поводу криптовалют и криптовалютного рынка. Подписывайтесь на канал. Всем спасибо, всем до свидания.